А кто-то решил Стёпку снять. Тут спит. Стёпочка, мой мальчик хорошенький. Да, Стёп, спишь? Время уже статьи выпустил. Не 2 часа ночи, не час ночи, а уже 4 часа ночи почти. Ты, Стёп, тут спишь, да, уже дома. Собачки-то убежали. Пацанчик только остался. Сейчас с ним домой пойду. А может, девчуля уже побежала, не знаю. Пенист-то точно убежал. Что, Стёп, будешь тут ночевать, да? На улицу не пойдешь? И не ходи на эту улицу. Не надо. Тебя собачки сегодня почти обидели, да? За тобой погнались. Ты зачем-то вышел, на них не заметился. Пришлось мне их отпугать. И все, ты потом убежал. Я даже ключ уронил, Стёп, когда тебя защищал. В снег. И потом пришлось ключ искать долго. Нашел кое-как. И зашел, открыл дверь. Но при этом хоккей пропустил пока ключ. Ну и тебя, Стёп, потом. Долго ждал, пока ты прибежишь сюда. Позвал тебя и все смог. Ты долго не заходил бы. Да, не боялся идти домой. Ну, зашел все-таки. Собачки-то уже ушли в это время. Сейчас дома вот находишься. Настя, вот спишь, вот храпишь даже. Слышите, храпит. Храп идет ему. Да, Степ? Вот храпит мой мальчик Степочка. Все. Они его не... Все, слава богу, не поранили. Все нормально с ним. Степка-то все. Потом я, как он пришел, я хоккей стал смотреть. Он спал. Сейчас после хоккея все, я еще что-то посмотрел. Степка не спит. И сейчас домой собрался идти. И время, правда, уже не час ночи, не 2. Я уже почти, а уже без 15, 4, 3:45. Сейчас домой пойду, 4 часа будет уже. Что, Степка? Хорошенький мой мальчик. Степ, спишь, да, мой бедняжка? Ладно, спи. Такой звук раздает Степка. Это как храпит. Да, так и есть храпит. Да, Степ, храпишь? Храпит мой мальчик. Прям слышно даже. Да, храпит, все. Тебя пошел домой. Ты будешь спать. Тут думаю, что все, видео заканчиваю.